можно пройти, может, подожди-ка. Подождите. Извиняюсь. Всем привет, с вами Мьюзик Соня. И сегодня мы будем стирать в маминой машинке. Это старая машинка моей мамы. Она в детстве еще в ней играет. Зацените. И сегодня я буду стирать носки моего младшего братика детским порошком. И куклу от Чена. Че? Куклу от мужика. Давайте начнем. Сказала куклу от мужика. Ой, простите, пожалуйста, не куклу от мужика, а мужика от куклы. Пиджак кукол, блин. Это мы будем стирать, конечно же, по отдельности. Это детский порошок, это вообще не порошок. Мы уже, наверное, брали воды. Это один носок сначала, потому что они не умещаются. Теперь щепотку детского порошка от Димаши. Мама сказала щепотку, потому что ничего не отбирается. Интересно, напиши. Стойте, я руки помою. Теперь включаем ее. Крутись давай. Слушай, 2 носка хотела положить. Смотрите, что у нас вышло. Это вот носок полезет моему брату, которому 15 лет. Не будем растягивать. Надо, чтобы он сел. Это называется центрифуга для носков.